Мы советуем всем жителям города, прежде чем заказывать работы или приобретать товары, они в первую очередь должны ознакомиться с субъектом предпринимательской деятельности, с информацией о нем. То есть, является ли он действительно субъектом предпринимательской деятельности, зарегистрирован ли он в установленном порядке на государственном уровне, и только после этого он должен ознакомиться, например, с формой договора. Если у него возникают сомнения по форме договора, он может в любой момент обратиться к нам в отдел по защите прав потребителей. Мы вместе с ним рассмотрим этот договор, проанализируем и сможем ответить, а поступали ли на данного исполнителя услуг жалобы в отдел по защите прав потребителей. С этой точки мы сможем помочь. У нас есть квалифицированные, хорошие специалисты, которые могут дать консультацию в любом вопросе, по любому виду услуг. И, кроме этого, потребитель, прежде чем заказывать, должен ознакомиться еще с информацией о продукции – полной, доступной, правдивой и своевременной. Вышло дополнение к закону о регистраторах расчетных операций, где тоже четко предусмотрено, что все субъекты предпринимательской деятельности в обязательном порядке и согласно законодательству о защите прав потребителей должны выдавать расчетные документы.